Доброе утро! Всем привет! Добро пожаловать на мой канал. How are you? Как у вас дела сегодня? Sorry for the delay. Итак, похожий, да, похожий из similar. Давайте напишем, let's write it down. Похожий. Similar. Similar. Похожий. You can see here that I pronounce «ы», похожий, but for some reason I write «и». Почему? Why? Похожий. Потому что «жи», «ши» пиши с буквой «и». Because «жи» or «ши» write always with «и». Да? This letter and this letter, they do not support «ы» letter after them. Да? Good morning, доброе утро. This is why I wrote «и» here, although I pronounce «ы» and you hear «ы». Похожий. Я произношу «ы», но пишу букву «и». Потому что «жи», «ши» пиши с буквой «и». Because «жи», «ши» write with «и». Да? Хорошо. Now let's put this word in context for you to memorize it faster. И первый пример. Так. Первый пример is. У меня была похожая ситуация с моим бывшим. This is our first example. Let's put it in context. У меня была... Try to translate it by yourself. У меня была похожая похожая. Here the ending was masculine. Похожий, да? Here the ending is ая, which is feminine. That means that this adjective will be followed by a noun in feminine. Похожая ситуация ситуация. У меня была похожая ситуация. У меня была похожая ситуация с моим бывшим. Да, again, слышу «ы», I hear «ы» here, бывши, но пишу букву «и», потому что «жи», «ши» пиши с буквой «и». Always write «и» after «ша» letter, because «ша» letter does not support «ы» after it. So, у меня была похожая ситуация с моим бывшим. У меня была similar situation с моим бывшим. Бывший is ex. So I had a similar situation with my ex-boyfriend, да? С моим бывшим, with my ex-boyfriend. Хорошо, идем дальше. Второй пример, the second example is. The second example is with the second adjective that we are going to learn today. So the first one was похожий, and the second one is обычный. Обычный. Что такое обычный? Обычный is usual. Обычный. Now let's put it in context. Он обычный, this is adjective, not usually, usual. Он обычный молодой человек. Он обычный молодой человек. Молодой человек. Человек. Он обычный молодой человек. Here молодой means young,
Да, молодой. And the ending is ой. Here the ending is и. They are both adjective. He is usual young man. Да, he is usual young man. Normal young man. Обычный молодой. Why the ending here is ой and here и? They both are masculine. Here is ой because the stress is on the last syllable. When the stress in adjective is on the last syllable, use the ending ой for masculine. Он обычный молодой человек. He is usual, average, да, молодец, Нонмен, average young man. Он обычный молодой человек. Идем дальше. Следующее прилагательное and the next adjective is дорогой. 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 Again, ой ending because the stress is here on the last syllable. Дорогой. Дорогой is expensive. Expensive. Дорогой. Expensive or darling clothes. Да? Дорогой. Дорогой. Так. Это очень дорогой район. Это очень дорогой, дорогой, дорогой район. Район. Это очень дорогой район. Это очень дорогой район. Что это значит? Пишите в чате. Это очень дорогой район. This is a very expensive neighborhood. Да? Район is not a region. It's a, I'm talking about a neighborhood, да? District. Это очень дорогой район. Следующее прилагательное and the next adjective is реальный. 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 Here the ending of the adjective, the, we have the most common ending, и. Реальный. Of course, реальный is real. It came from English language. Реальный. Real. Let's put it in context. Реальный. Это реальная возможность заработать. We will change реальный to feminine because we have a, we will have a noun in feminine in the sentence. Это реальная возможность. Это реальная feminine. Реальная. Реальная. Это реальная. Это реальная возможность. Возможность is a noun in feminine. Это реальная возможность. Возможность. Возможность заработать. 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 So here, реально is in feminine. This adjective is in feminine because возможность is feminine too. Что такое возможность? Пишите в чате. Это реальная возможность заработать. No, not a job opportunity. This is a real opportunity to earn some money, to make some money. Заработать, to make some money. This is a real opportunity, so возможность, opportunity in Russian is возможность, and it is feminine. Это реальная возможность заработать. This is a real opportunity to earn some money, to make money. Номер пять is крупный. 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 Крупный is large. Large. Крупный is large. Крупный. Let's put it in context. Крупный. Закопание
самый крупный горнолыжный курорт. Закопане. I hope I pronounced it correctly. Закопане. This is the name of this ski resort. Закопане. Самый крупный Закопане, самый крупный горнолыжный ski, but an adjective. Горнолыжный курорт. Курорт. And курорт is a resort. Курорт. So, Закопане – самый крупный горнолыжный курорт. Самый крупный горнолыжный курорт. Ski resort. Да? Закопане – самый крупный горнолыжный resort. Is the largest ski resort. Идем дальше. Номер 6. И следующее прилагательное, and the next adjective, is отдельный. Отдельный. Отдельный means separate. Separate. Отдельный. And let's come up with a sentence containing this word. Отдельный, this adjective. Отдельный. Он хочет отдельную комнату. Он хочет отдельную комнату. Комнату. Он хочет отдельную комнату, да? Accusative case. Он хочет отдельную комнату. He wants a separate room. Правильно, молодец. Он хочет отдельную комнату. Он хочет отдельную комнату. Номер 7 is средний. Средний is average or middle. Средний. Average or middle. Средний. And a sentence is: она получила средний балл. Она получила средний балл. Средний балл. Она получила средний балл. Да? She получила, она получила средний балл. Она получила средний балл. She got an average score or an average GPA, да? Она получила средний балл. Она получила средний балл. Идем дальше. So, балл is score, да? Она получила средний балл. She got an average score. Идем дальше. Номер 8. 8 is серьезный. An adjective that we borrowed from English. Серьезный. Серьезный. Your is always stressed in a word. Серьезный, of course, is serious. Серьезный. У него всегда серьезное лицо. У него всегда
всегда серьезное лицо. Серьезное лицо. Лицо. У него всегда серьезное лицо. Not seriously, serious. Because this is an adjective. Adjective. Serious. He always have a serious face. Правильно, молодец. Да. У него. У него is not she, it's he. Да, у него. He always has a serious face. У него всегда серьезное лицо. Идем дальше. Следующее прилагательное из свободный. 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 Что такое свободный? Свободный is free. Свободный. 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 Он свободный мужчина. Он свободный мужчина. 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 Он свободный мужчина. Он свободный мужчина. Да, свободный is free. Он свободный мужчина. He is a free man. Да, он свободный мужчина. He is a free man. Номер 10 и следующее прилагательное is способный. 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 Способный is capable. Capable. Способный. Capable. Способный. Способный. Capable. Он способный парень. Он способный. Способный парень. Парень. And that means that capable, and also it means capable in the sense of smart. Да? Smart. Да, способный. Capable. Smart. Способный. Он способный парень. He is a capable young man. Or smart, да? Gifted, очень хорошо. Да, способный, gifted. Да, правильно, молодец. И последнее, and the last one, is поздний. Поздний. Давайте напишем. Поздний. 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 Поздний is an adjective, and it means late. Late. Let's put it in context and you will see how do we use it in Russian language. Поздний. Late. Поздний. Прошу. This is a very common phrase that you can use. Прошу прощения за поздний звонок. Прошу. Прошу. Прощения. Прощения. Прошу прощения за поздний звонок. За поздний. За поздний звонок. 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 Прошу прощения за поздний звонок. Что это значит? Прошу прощения за поздний звонок. Да, прошу прощения means I'm sorry. For what? Прошу прощения, I'm sorry, за поздний звонок. Поздний is late. Прошу прощения за поздний звонок. I'm sorry for this late
call, for the late call. Правильно. Прошу прощения за поздний звонок. I'm sorry, I'm calling so late. I'm sorry for this late call. Да? Прошу прощения за поздний звонок. Запишите себе эту фразу, note this phrase, и запомните ее and memorize it. Спасибо большое за внимание. Thank you for being here with me. Увидимся с вами через пару минут. See you in a few minutes for our next class. Целую вас. Чмоки-чмоки. Муа.